Короче, пацаны, это я, Эндрю. Извините за этот странный звук, который на видео. Я правда не слышал его, когда играл. Сорян. Ой, что это? Это либо приложение плохое, либо наушники кранты пришли. О, это капец. Это видео я снял сразу же после того, как... Ой, люстра, свет. Сразу же после того, как я посмотрел мое видео. Это просто жесть. Что это за звук? Извиняюсь за хреновую камеру. Ну что это, блин, такое? Ладно. Скорее всего, голос будет идти вперед движением. Не знаю точно. В общем, извините меня еще раз. Это видео я выложу первым. Потом я выложу видео, где играл. Фух. Пока.